Друзья, приветствую на канале Дом с бассейном. С вами Денис, и сегодня с вами посмотрим такую замечательную виллу. Площадь ее 300 квадратных метров, на участке 10 соток, с прекрасными видовыми характеристиками. Смотрите, какой вид открывается на море. Вилла уже полностью с отделкой, готовая, с мебелью и техникой под ключ. Находится она в городе Сочи, это район Ручей-Видный. Вот так выглядят здесь дома, то есть такая молодая, новая коттеджная застройка. Давайте сейчас пройдемся сначала по территории, посмотрим, и далее уже пройдем в дом, посмотрим саму отделку и планировку. Помимо участка в 10 соток, к дому еще идет вот здесь вот 5,5 соток, вот до этих столбиков, вот границы этого участка. Соответственно, если вам этот участок дополнительный не нужен, то можно будет согласовать скидку на этот объект за минусом участка. Ну и в целом можно еще поторговаться. Смотрите, это такая летняя зона отдыха, и она же такая зона отдыха после того, как вы попаритесь в сауне. Вот здесь можно посидеть на этом диванчике, соответственно, есть кондиционер. Так, заходим. Здесь душевая, туалет и, собственно, сама сауна. Сауна небольшая, но все здесь абсолютно новое. В доме никто не жил, ничем не пользовались. Такие прекрасные виды открываются на море. Значит, что еще у нас в доме есть? Ну, соответственно, все коммуникации, кроме канализации, здесь центральная, большой бассейн с подогревом. Так будете плавать и любоваться морем. Лежачки, соответственно, летний душ. Вот такая еще зона. То есть у нас вход в дом основной, когда вы подъезжаете к дому, идет со второго этажа. Давайте сейчас туда поднимемся, посмотрим. Ну и, соответственно, там же прихожая, там же спальня. И далее спускаемся вниз. Будет уже зона кухни-гостиной. Участок, соответственно, с террасированием. Здесь заезд. Так вот вы приезжаете в свой дом, паркуете автомобиль. Здесь спокойно вместятся два автомобиля. Знаете, вот дом находится на возвышенности, и, соответственно, нет такой жары. То есть здесь такой ветерок, уже все продувается. Приятно находиться. Ну и мы на вершине всей горы. Видно весь коттеджный поселок, если его можно так назвать. Здесь застройка разная, но в основном все дома новые. И с этой стороны, смотрите, уже лес. Соответственно, никто не построится. Улица такая тупиковая. Соседний дом был не так давно продан. Ну, соответственно, вот это сейчас в продаже. И здесь есть еще такая лужайка. Высокий забор. Есть приватность у дома. Ну и вид, соответственно, здесь уже соседний дом. Там тоже люди докупили участок и что-то строят. Скорее всего, там будет банный комплекс. Давайте выйдем на улицу. Заезд дома, соответственно, бетонка. Стандартная, классическая. Здесь уже высажены цветочки. Такая тупиковая улица. Давайте сразу зайдем, посмотрим с вами техническое помещение. Здесь все коммуникации дома. Видите, стоят два газовых котла. Ну, соответственно, все оборудование, которое необходимо для жизнеобеспечения этого прекрасного дома. Ну что, ребят, заходим в дом. Это у нас такая входная дверь стеклянная. Здесь же с правой стороны гардеробная. Так она выглядит. С зеркалом. Ну и, соответственно, это холл такой небольшой, да, с диванчиком, где можно посидеть. И 3 спальни на втором этаже. Это спальня первая, мастер. Она самая большая из всех. Все спальни видовые, с видом на море, естественно. Очень высокие потолки, витражные окна. Есть выход на балкон. Смотрите, какой вид открывается. Сегодня еще погода такая немного пасмурная. В ясную погоду, когда море будет, знаете, такого ярко-синего цвета, то будут видовые характеристики вообще шикарные. Естественно, здесь есть гардеробная и свой санузел. Санузел здесь достаточно такой большой.
с душевой. Пойдемте посмотрим еще две спальни. Дом, знаете, такой, вроде бы он в стиле минимализм, да, но оставляет такие приятные ощущения. Очень комфортно в нем находиться. Честно скажу, мне этот дом нравится. И локация нравится, и отделка нравится, и видовые характеристики тоже нравятся. Эта спальня такая одна из самых небольших. Также есть выход на балкон. Вот здесь такой, знаете, большой, слитный, с переходами. Если кому-то важно, можно, конечно, его разграничить, поставить стекло. Это санузел. Также он здесь душевой, который идет на две спальни. Большое зеркало. Ну, соответственно, спальня номер 3. Здесь она идет с гардеробной. Ну, соответственно, такие же большие витражные окна и выход на балкончик. Такие видовые характеристики с ней открываются. Ну, сейчас, что мы с вами не посмотрели, самое важное — это первый этаж, в котором вы будете проводить большую часть своего времени, собираться с семьей. И вот первый этаж этого дома, конечно, вообще классный. Смотрите, так спускаетесь, и уже вид открывается у вас на гостиную, на обеденную группу. Большая зона на 10 человек. Ну и, соответственно, здесь зона кухни. Также все в стиле минимализм. Техника стоит Аска. Все премиальное. Все стильное, красивое. В доме, естественно, ни на чем не экономили, потому что делать недорогую отделку в такой прекрасной вилле — это провал. Согласитесь. Ну и, соответственно, зона гостиной, где можно собираться всей семьей. Такой вид на море открывается. Окна все эти раздвигаются, естественно. Можно сразу будет выйти к бассейну, пройти в зону сауны, либо там же у нас зона отдыха и как небольшая такая летняя кухня. Зеркала, что добавляет пространство. Ну, соответственно, есть еще на первом этаже санузел, как без него. Здесь он тоже с душевой. Это помещение такое техническое. Здесь можно хранить какие-то такие не совсем нужные вещи, так сказать. И есть еще постирочная. Стоит стиральная и сушильная машина, также фирмы Аска. Ну и, соответственно, есть еще такая лапомойка. Такой вот прекрасный дом. Напишите, как вам этот дом. Понравился, не понравился. Плюсы, минусы, замечания. Ваше мнение очень важно. Буду рад почитать и ответить в комментариях. Ну и, соответственно, все характеристики этого дома я оставлю в описании. Там же есть ссылки на наши ресурсы. Можете пройти, посмотреть каталог. В нем более 2000 проверенных объектов с реальными ценами, без фейков. Ну и мы единственная компания в городе Сочи, которая его предоставляет. А я всех благодарю за просмотр. Подписывайтесь на канал. Оставляйте свои комментарии. Всем отличного настроения и до встречи в следующих выпусках. Пока-пока.